-справа. Да. Так, Вы на додаток до данного позыва надавали диск. Да. Я разумею. Проходите с да, ней На Наобходимость его перебывания. Да. Солидарность. Физично особый предприниматель. Статья 205 ЦПК Украины позволит возрастить ваша позиция. Секретарь, будь ласка, доповедайте. Работа судей это сложная работа. Неоднозначная. И всегда по окончанию рассмотрения судебного дела любого, одна из сторон будет недовольна. So Роздет спору за вицупность представника данной установки. Скажите, пожалуйста, представник позывача, позывача, че вы заявленный позов? Да. В полном обществе. Да. В полном. полном. Добро. На сегодняшний день в Украине стартовала судебная реформа. Она набирает обороты. Для того, чтобы нормализовалась работа судебной системы, гражданин в нее поверил, нужно быстрее провести судебную реформу. Нужно эм, сделать выводы, наверное, что было у нас э, не так, э, поработать над ошибками, говорить однозначно, что судьи виноваты во всех проблемах, которые сегодня есть и в нашей стране, в том числе и в судебной системе, будет неправильно. Как я уже говорил неоднократно, такую неблагоприятную картинку нам сделали и политики, и люди, наверное, которые не заинтересованы в нормальной работе судебной системе. Um, Нужно менять. Что значит менять, чтобы это не было просто большим и красивым лозунгом? Нужно показать гражданам, показать общественности, что мы открыты. Открыть информацию. По особо интересующим делам, по резонансным делам. Не, не утаивать ее. Почему я неоднократно подчеркивал, журналисты, либо адвокаты, либо другая заинтересованная сторона сама откопает нужную информацию и будет ее трактовать по-своему. Мы должны идти на опережение, нам нечего бояться. Если принято какое-то судебное непопулярное решение, его нужно объяснить. Объяснить за счет пресс-службы. Объяснить за счет судей-спикеров. Есть 5, максимум 10% судей, которые случайно попали в судебную систему. Большинство, подавляющее большинство, судей это патриоты, это люди, которые любят свою работу, которые всю свою, все свое время не только рабочее отдают а этой работе, отдают свой кусочек сердца. Уровень способности очень высок, и мы всегда довольны дискуссиями с вашими профессионалами. Это может быть и судебная власть, и адвокатура, и прокуратура. у профессионалов много вопросов. Я думаю, Украина, как и все государства, не должна изобретать велосипед. Если что-то работает в другой стране, в нескольких странах, в евросоюзовских странах, в странах с хорошим уровнем верховенства права, с хорошим уровнем экономического развития, нет причин, почему Украина не должна это пример применять за последние два года киевский районный суд города одессы посетила много э, иностранцев это американцы известные юристы из америки великобритании норвегии боснии герцеговины черногории германии и других стран мы э, имею в виду и киевский районный суд и ассоциация судей в целом следственных уделяем достаточное внимание для международного сотрудничества в ходе таких встреч происходит обмен опытом. Рассказываются конкретные примеры работы судей, прокуроров, адвокатов в Соединенных Штатах, в Германии. И мы можем некоторые примеры некоторые приемы позаимствовать и в своей повседневной жизни, в повседневной своей работе. People, Вообще судебная система достаточно консервативна у нас, и судьи держатся за старая традиция вот, судопроизводства. А здесь человек с таким огромным послужным списком, э то есть насколько вот мы, для меня, например, было удивительно увидеть, посмотреть, как э, с легкостью человек принимает что-то новое. То есть он работал в таком класс, в огромном количестве э, стран, совершенно различно и, и прокурором был, и э, профессор, читающий лекции, преподавал в различных университетах. То есть насколько вообще отношение к жизни и простота вот, жизни. Ну и, конечно, было интересно послушать о судебной системе США, каким образом там реализуются различные принципы. Для нас, конечно, это очень интересно. У нас есть куда расти, но нам нельзя забывать, мы не должны просто бездумно все копировать, а нужно, наверное, выделять необходимое. Почему? Потому что, наверное, нужно обращать и на менталитет, нужно обращать и на граждан. Смогут они воспринять ту или иную новеллу что хорошо для англичанина-француза, может быть, для украинца. не дуже буде приємливим. Ось наша поштова скринька, останнє надходження. Це була позовна заява про збільшення розміру аліментів від адвоката Ткаченко. Ми її отримали, завели відповідну облікову статистичну картку. Ось вона. І до цієї картки в електронному вигляді ми прикріпили його е, е, файл електронний. Ось я вам можу показати, це позовна заява. Год назад ми стали підпілотним проєктом Електронний суд. На сегодняшний день нами было направлено 5310 запросов и также получено 5310 ответов. Сейчас в месяц мы отправляем около 600 запросов в адресное бюро. то Ранее мы получали ответов ну, 20, ответов в месяц. Сейчас э, в месяц у нас 600 ответов приходит. Соответственно, это экономия времени. Экономия финансов, так как одно письмо стоит 10,40. Сейчас это происходит быстро. Мы сканируем, создаем электронный ключ и направляем на адрес электронного суда. И в течение суток, не более, приходят ответы. Соответственно, ранее суд не мог открыть производство в течение месяца, потому что затягивался процесс. Сейчас судья, получив дело, отправляет, дает нам на отправку запросы. Через сутки приходит ответ. И судья на следующие сутки может открыть производство по делу. То есть и стороны довольны, и экономия финансов. Это самое главное. Это была инициатива судебной администрации Одесской области. Совет судей Украины поддержал эту инициативу. Ближайшим и активным партнером является USAID, это наши американские коллеги. И с сентября месяца 2015 года данный проект, пилотный проект электронного суда действует в Киевском родном суде города Одессы. Мы сегодня уже понимаем, что электронное судопроизводство – это не какая-то пустая новелла, какое-то просто модное новшество. Это реально можно сделать новое лицо для судебной системы благодаря электронному судопроизводству. Мы еще далеки от результата, потому что данную программу нужно внедрять не только на всей территории Одесской области, и на всей Украине. Пока в данный момент у нас нет законодательства. Мы нуждаемся в изменении Гражданско-процессуального кодекса, Уголовно-процессуального кодекса Украины, чтобы в полной мере заработал электронный суд. Если честно, вот у нас были недавно Ивановский суд, мы показали им нашу работу, они были удивлены, что это, это сумасшедшая экономия времени, и люди все довольны, потому что ранее они сами завозили эти запросы, просили, чтобы ответы быстрее были, так как надо ждать, почта идет две недели по городу потом две недели туда, две недели обратно. То есть это месяц, занимало 20-30 запросов. Сейчас это такой результат. Я уверен и убежден, будущее нашей и не только судебной системы, за электронным вариантом общения. Участники процесса Будут довольны и успешно смогут работать, когда они смогут в электронном виде, не приходя в суд, не тратя э, свое драгоценное время, общаться э, с судом и не только с судом в электронном виде, когда суды смогут не только с участником процесса, а и с иными государственными службами общаться также э, в электронной форме. И это ответ на вопрос, как сделать судебную систему открытой, прозрачной и близкой к людям. Сделайте электронное судопроизводство в нашей стране. Я обращаюсь и к своим коллегам, и к совету судей, к UECD, чтобы у них хватило сил на это. К судебной администрации Украины и уверен, что граждане почувствуют и еще больше поверят, что суд работает для них. Суд это как раньше было, модно было говорить, народный суд, суд для людей. или лишения свободы, обязательно автоматически должна быть. В 2012 году, в ноябре месяце, был принят новый уголовно процессальный кодекс. Введен новый институт, институт следственного судьи. Вы знаете, мои коллеги, я в том числе, когда ознакомились с проектом нового процессального кодекса, а потом, когда был принят он как закон, и мы начали применять его на практике, мы понимали и понимаем, что огромное количество пробелов в этом уголовно-процессуальном кодексе. У меня возникла идея на базе Киевского районного суда города Одессы создать Ассоциацию следственных судей Украины для разрешения проблемных вопросов в данном кодексе. Сегодня последний день относительно заявки до Верховного Суда. робити праведні дела в незаконний спосіб. Асоціація пропонує певні зміни в законодавстві. Це дуже потрібно, тому що зараз, коли йде інтенсивна реформа законодавства, то безумовно є. Певні недоліки, прогалини в законодавстві, тому їх треба ліквідовувати. І як кому це робити? Як не професіоналам, які це бачать, які кожен день присутні при цьому і бачать ті недоліки, які є. Чому в Одесі? Тому що тут є досить ініціативні люди. Я давно знайомий з судами Одеси, не один рік. Я час сюди приїжджаю, і якраз Сергій Атолічванків є тим таким генератором, тим таким людиною, яка не байдужий йому взагалі сьогодні судову систему. Ви знаєте, що він один з перших сьогодні запровадив електронне судочинство. Я взяв своїх керівка апарату, заступника керівка апарату, взяв з собою атішника нашого суду. І Ми приїхали подивитися і показав, я сам знайомий з цим судом, я вже сказав, показати, як працює електронний суд, показав ті досяги, які вже були зроблені в цей період. І ми хочемо в себе дуже хвильничні запровадити ті. Десятых, уже є, те результаты, какие є, за в себе. Обращаемся ко всем народным депутатам Украины. С проблемным вопросом. И это позволяет привлечь внимание к нашему проблемному вопросу. И проблемный данный вопрос становится на слуху. Я привожу пример. Статья 130 Кодекс об административном правонарушении была изменена в июле месяце. Это усиление э, ответственности за вождение авто не в трезвом виде. Мы знаем, было 3400 гривен, несмотря на то, что мы просили там неск на несколько тысяч в два раза усилить ответственность. Был принят, несмотря на то, что мы первый поднимали вопрос, а был принят другой э, законопроект, который предложили гораздо позже. Но хочу подчеркнуть, благодаря именно Ассоциации Следственных Судей мы смогли привлечь и простых людей, общественность, а также депутатов к этому проблемному вопросу. Я дело в том, что жил в таком подъезде, Игорь а Какой красивый. А Это ваш? Нет, это не заходите да. Киевский суд пришел в гости, но у нас не, не так много. Я проболела. Какой у нас сам в, в Киевском районном суде города Одессы да. у судей создан фонд для помощи гражданам, которые не могут себя в это время обеспечить необходимым. Мы сегодня отдаем себе отчет. Судей Киевского районного суда, в какое время мы живем. Где мы живем? И сколько вокруг людей обездоленных, Людей, которые нуждаются просто в внимании. Просто так, для съемки. И что мне не надо, я так уже надоела. Угу. Ну вот, вот, вот он, несчастный. Мой, мой коллега Игорь Алексеевич военный. Со мной очень хороший сын. Но если есть еще возможность и помочь хотя бы немного материально, это необходимо делать. На территории Киевского района находится несколько домов-интернатов. Это где дети либо полностью не имеют родителей, либо имеют одного из родителей. Мы стараемся хотя бы несколько раз в году посещать эти интернаты, общаться с детьми. Часто идет ответная реакция, когда нам показывают свои концерты, какие-то свои спортивные достижения. Допустим, в одном из интернатов было в прошлом году, нам показали рисунки, которые дети нарисовали к одному из праздников. Нам было очень приятно, и сегодня и в Киевском суде есть эти рисунки, на которые можно просто граждане полюбоваться. Это делается от души, это делается для того, чтобы и судьи, и сотрудники суда понимали, что вокруг есть не только ясное солнце, вокруг есть не только радость, вокруг есть не только удача. Есть и те люди, у которых всех этих перечисленных компонентов не имеется. И если каждый гражданин, не только судья, будет находить в себе силы, возможность и желание хотя бы немножко в течение месяца, года обращать внимание на тех людей, которые находятся рядом у него, в его районе, в его доме, в его городе, я думаю, что жизнь наша будет лучше. девчата, заходите. Первое. Холодно, но... -то смеси, и овощные соки, то есть да. то, что... Как, как, как зовут? Иди, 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 иди. Как зовут? Ну какая ручка пухленькая, Назари. красивая Но ручка. посмотри. Назарий. Назарий? Да, Назарий. Назарий? Это уже 11. Три. Год и три? Для того, чтобы прочувствовать то, что прочувствовал я и мои коллеги, когда были в женской колонии, когда увидели три группы детей, это нужно увидеть. И когда ты видишь этих детей и понимаешь, в каком тяжелейшем положении они находятся, несмотря на то, что, возможно, оступились в жизни с каждым человеком, там бывает, оступились там, либо мать, либо отец, ты не можешь не переживать. Человек не может оставаться с холодным сердцем. А у нас, у всех есть также сердца. И было желание еще хотя бы немножко остановиться, пообщаться, посмотреть на этих детей. Они ничем не отличаются, эти дети, от э, тех детей, у которых благополучные семьи. И они были рады, мне показалось, что они были рады нам. Э, они ухоженные, накормлены, красивые, но они нуждаются в тепле. І ніде немає на сайтах таких в електронному вигляді. Сенс лише в тому, що у нас диспозитивність процес питання зібралися, прокурори, міліція. На протяжні останніх двох з половиною років я вже збився з счету, скільки було у нас студентів різних курсів. Всі старшокласники як Київського району так і Маліновського району були в Київському районному суді. Мы эту традицию продолжаем, пытаемся наладить диалог и, может быть, в целом юридическую профессию э, пропагандируем для того, чтобы не боялись э, и шли работать э, в суды, ребята, в полицию, в прокуратуру, э, в целом и понимали, что есть шанс и каждый из них, кто будет учиться, и либо, если изберет эту профессию он не потеряет, он выиграет. А то, что сегодня происходит, может быть, какие-то сложные в отношении и нашей профессии, в том числе, оно пройдет. Оно пройдет, как и многое другое. А работать нужно. Призначить судово-будивельную экспертизу у справе. Другая сторона каже, не заперечує. Что суду робити? Ничего. Суд. Хоча в справе лише позов зі сторонами, эксперт не спілкується. Лише судом. Суд отримає таке клопотание, что делать. Справи то у нас немає. Що треба робити суду? Писати лист до експерта. Будь ласка, в зв'язку з вашим надходженням клопотання, прошу повернути нам судову справу. Поки вони там щось спакували, зробили опис та підготували супровідний лист. Отримали ми справу. Це ж не значить, що ми сьогодні її призначимо. Без е, діалогу, без спілкування з школьниками, зі студентами. так сказать, с молодым поколением я не вижу будущего. Я думаю, глупо, если мы будем надеяться только на себя, либо на старшее поколение, а не думать о наших детях. Рано или поздно нам нужно будет уйти. Нас заменят сегодняшние школьники и сегодняшние студенты. Я им говорю это неоднократно, что судья — это престижно, судья — это хорошо. Но это и ответственно, это и нервно. Это и сегодня даже это и опасно. Да. Это Киевский суд стремится, наверное, тому, чтобы граждане не только Киевского района, а и Одессы, Одесской области, а может быть, извините, замахнусь и на всю территорию Украины, стали больше доверять судебной системе. Поверили в судебную систему. Киевский суд, как один из многих судов страны, пытается показать на своем примере. Возможно модернизироваться. Меняться – это возможно. Диалог наладить – это возможно. Поменять точку зрения и в, и в Киевском районе, и в городе Одессе по отношению к судебной системе ⁇ это возможно. Ни один генерал э, не выиграл ни одной войны самостоятельно. Ни один руководитель не добился успеха ни в одной частной компании, ни в одной государственной компании самостоятельно. Я говорю искренне, что я горжусь, что возглавляю именно Киевский районный суд. Киевский родный суд ⁇ это не только судьи Киевского суда. Это наш красивый большой аппарат. Свыше 130 человек работает в Киевском родном суде. В целом коллектив очень сильный и хороший, а есть много активных судей, которые болеют э, за свое дело. Они хотят, чтобы этот суд был лучшим. Они верят, как и я, в том, что у судебной системы есть будущее. Э, и они гордятся тем, что они судьи. Сірус регіс в інстанції апеляція Одеса даний момент. каже ефтерали. Ви знаєте в Австралії в Канаді? Три віксага адміністративної комісії надати розсуждать на тему. провадження зупинено. Справу ми надіслали, що треба робити, де треба там звернутись. Належені на нього штраф.